Ну вот мы добрались до этого замечательного и знаменитого на всю Россию поселка Снегоходчик на рыбалку. Пока рыбалка вот так. Снег. Просто приехали в зиму. Так, друзья, просто идем. Просто идем по лугам, по лесам. 35, 32, 35, 40 сантиметров. Ну, хоть начал клевать, это уже прям радует. Вот, прям просто шикарнейший харек, я бы сказал, заявка на лидерство. Итак, друзья, вот они. Вот он. Вот такие тут хорюски клюют, ребята. Так, не матерись. Итак, друзья, наступило утро следующего дня. Мы уже время 8 утра встали. Готовим завтрак. Сейчас пьем кофе. Ой, сегодня посвящаем весь день рыбалки. В планах у нас уйти по реке вниз километров на 6, рыбачить, ловить рыбу, изучать реку, потому что, как вчера показал день, река очень интересная. Непонятные места стоянки хариуса, непонятно пока на какие конкретно мухи берет. Желудки чистил вчера, у всех по-разному, у кого камни, у кого ручейники, у кого какие-то червяки всякие разные, ну вообще по-разному, не знаю, вообще непонятно чем, единообразного питания у хариуса здесь нет. Вот, лагерек небольшой обзорчик сделаю, так, тентик повешали, костерчик, палаточка где-то у нас, вон там палаточка сзади стоит. Вот. Тут же с лагеря выходишь и чик, вот она и река. Пляжик тут шикарный. Ну а река вот, получается, мы стоим на устье. Одна речка, которая основная, приток большой реки. Вот, и здесь вот устье еще одной основной. Приток притока, как говорится. Такие места шикарные, видите, ямка такая большая. И не поверите, она пустая уже 2 дня. Вчера весь вечер ее рыбалили, сегодня с утра рыбалили. На все рыбалили. Тут ни одного тут не поймали. Вот я вообще в шоке. Классическое место стоянки хариуса. Нет никого. Не знаю, сейчас еще червяка найдут. Последний, наверное, случай. Ну, вчера даже пробовал, но червя тоже нет. Как-то так. Ладно, смотрим. Дальше, я думаю, будет прям сегодня интересный день. Большие планы. Посмотрим, что из этого получится. Так, друзья, на сегодня первый. Прям такой вообще. Опа, отличный. Красавчик. На такой шикарной реке. Ну, опять такой стандартный, 350, наверное, грамм. Прям очень красивый. Шикарно вообще. А что сегодня у нас опять клюет? О, вроде... Нифига себе, как жадно заглотил. Прямо вовнутрь. Опять на какую-то полурыжую, полубелую, полузеленую. Странные, короче, мухи. Вот, друзья, кидаем. И очередная поклевочка, очередная шикарная рыбка. Опа, ничего себе, что он творит. О, красивый. Вот он какой. Вообще шикарнейший. Красавчик. Ну-ка, что у нас там? Опа. Вот такой. Опять 350, наверное, грамм. Стандартные все. Прям красота. Ловим дальше. Вот. Очередная заявка на лидерство. Красавчик.
Вот такой вот, ребята, рыб попадается у нас. Просто шикарно. Красота вообще. И рыба вообще шикарная. То у нас там, на желтенькую. Отлично вообще. Ну вот, ребята, мы пришли в такое шикарнейшее место. По реке идем вниз. Такие красивые у нас места тут попадаются. Пляжик, река. Вон ручей какой живописный впадает. Да, сейчас там впереди прижим, гора. Надо переходить на ту сторону. Так вот тоже рыбачим идем. Приходится переходить городы через реку. Так, друзья, очередной у нас кабанчик. Кабанчик. Так, вот ой, красавчик, вообще шикарный. Ну, конечно, не 800 граммовый, но хотя может быть и 800. Так. О, шикардосик. Красота. Так, ну-ка, Сережа, поближе. Ниже, сядь. О, вот такие вот кабаны тут ловятся. О, вообще шикарно. Блин, красота. Ладно. Итак, Роман тут тоже выловил кабанчика. Удочку выше подними, Ром. Ага, вот так, еще выше поднимай. Вот так вытаскивай, ага. О, кабанчик тоже идет. Ой, хорошенький. Давай его. Вали его на пол. О, шикарно. Хватай его, Рома. О, ну-ка. Чуть поменьше того, но вот тоже вообще красота. Подними ему плавник. О, блин, классно вообще, Роман. Красавчик выловил. Отлично, вообще река нас сегодня радует. Далеко, правда, большие переходы между ямками, но зато эффект, как говорится, результат. Итак, Сергей Юрьевич у нас тоже отличается сегодня кабанчиками. Отлично. Ох ты, красавчик. Огонь. Че, Сереж, на Panasonic, да? Да я хуй знает. Увидел? Я видел, что на Panasonic. Показывай его давай, Сережа. Ну, твоя хуй знает, что есть можно. Да, не матерись только. Ну-ка мне показывай. Во какой. Убегает. Смотри, хороший. Давай, убегает. Смотрю. Ну-ка. Вообще шикарно. Огонь вообще. Итак, продолжается все. Продолжается рыбалка. Продолжается клевать вот такие вот отличные просто ребята. Хорюзочки. Просто шикарненько вообще. Отличный просто хорюза. Блин, ну смотрите, ребят, ну куда лучше-то, а? Это просто мечта рыбака на хариуса, который рыбачит. Река просто фантастическая. Рыба вообще класс. Продолжает клевать и радовать вот такие рыбины у нас сегодня. Фу, правда устали уже идти, далеко ушли от лагеря. Сейчас очень далеко и долго возвращаться обратно. Но хариус клюет. Вот мушки показываем. Ага, показал у нас фокус тут. Этот, наверное, тоже опять 800.
может чуть больше грамм. Просто... Ой, это... Даже словами не описать, как это офигенно. О, оторвал мне муху. Блин, такая ловчая муха была. Ужас. Ну ладно. Так. Кабанчик попался очередной. Вот это заебись. Блядь! Сережа! Я что? Я устану там запикивать, друзья. Вот такие вот. Ой, шикарнейший хрюза просто ловится сегодня у нас. Сколько? Ну здесь, 600, наверное, грамм. Может, я, может, не прав, конечно. Напишите в комментариях, если вдруг он меньше. Андрюша еще одного поймал. Отлично. Ну, реально 350 грамм, наверное, да? 300? Да. 400, ну. Такие, прям стандартные. Ну, тот один вообще старше. Ром, поближе. Давай. Вот он, друзья, какой. Красавец. Блин, осенний кариус вообще он. Я не знаю, как я сейчас, правда, его возьму. Как-то, наверное... Удочку давай. Подожди, нет. Опа. Вот это да, ребята. Вот такое вот. Видели? Ну это, я не знаю, 700, наверное, грамм. Ну, никак не меньше. Итак, друзья, на вот такой шикарной ноте, живописной, заканчивается сегодняшний рыболовный день. Итоги река очень интересная, очень своеобразная. Изучить до конца, мы подобрали, конечно, мушку и знали, где он стоит, но прям понять ее до конца еще пока не удалось. Но, увы, сегодня суббота, весь день отрыбачили, половили хорюзочков, крупных половили и средних половили, мелочи вообще ни одного не поймали, меньше, не знаю, 150 грамм, наверное, ни одного вообще не было. Не знаю почему, может быть, он уже скатился, либо что-то, мы на какие-то снасти не те ловим, не знаю. Ну, самый крупный, наверное, в районе килограмма, таких грамм 800-700, тоже было прям на порядок хорошо. В основном средний стандарт 350-400 грамм, 500, такие крылечки, прям стандартные. Отпускали много, куда его с собой нести, что ли, через горы, через перевалы, капец, помрешь, пока донесешь. Вот, наловили в лагере, сейчас будем жарить, весь вечер кушать. Завтра с утра уже без рыбалки, с утра рано встаем, собираем лагерь, рюкзаки, кушаем и стартуем в горы. Нам до машины еще топать часов 6, наверное. И уже потом на машину и Кемерово. Отличная рыбалка, шикарные места, нетронутая природа, вообще следов пребывания людей нету. Замечательно путешествовать. Далековато, конечно, но для этого мы сюда едем, чтобы не было людей, была рыба. Все, спасибо. Завтра поснимаю, как шли обратно до машины. Там снежок на перевалах у нас повсюду лежит уже. Ладно, до встречи.
Время 9 утра. Мы уже идем. Идем в гору. По ручью, вот по долине. Такой. Торопимся. Путь вообще не близкий. По горам. Забраться главное. Нас там ждет машина. Правда, не знаю, какая там обстановка наверху. Возможно, блядь, там снега. Скорее всего. Да пойдем выедем, что на машине-то. С цепями. Вон там. Вон туда, на самый верх этих гор нам надо забраться, блин. Каким-то образом. Вон туда. Вон там снежок лежит еще. Что-то мне кажется, ты потерял, Сереж, тропу. Она где-то левее оставалась, она не вдоль реки шла, Сер. Вот по звериным тропкам, по каким-то тут идем. Людей почти не бывает. Ладно, все. Поднимемся наверх, поснимаю еще пейзажики. Сегодня видимость должна быть хорошая. Панорамки получится, наверное. Шикарные. Все. Так, дома. Вот такой шикарный ручей. Тут летом, наверное, даже хариус клюет. Но сейчас он тут точно свалил. А летом, наверное, он тут есть. Вон туда вниз. Видите, сброс какой. Там где-то внизу, в самом-самом низу горы наш лагерь был. Ой, друзья, уже близится к завершению наш подъем в гору. Да уж, трэш, конечно. Ну, прям серьезно мы прошли вверх. Порядка 7 километров, наверное. О, красота, гору кругом. Сейчас вон туда осталось подняться в седловину перевала. И все. Мы почти дошли до машины. Поход удался, я скажу так, состоялся. Отличные места, шикарные. Сегодня 27 сентября, день туризма. Всех поздравляю, причастных к этому дню. Вот, день туризма отмечаем в туристическом маршруте. Вот. Ну все, кому понравилось, ставим лайки. Вот такие вот все лайки ставим. Подписываемся на канал. Осеннее самое глобальное путешествие закончено. Есть еще, конечно, задумки скатать в ноябре, ну или в конце октября. Ну, посмотрим. Вот, так что оставайтесь на связи, следите за каналом. Будут еще интересные маршруты, мероприятия и рыбалки. Спасибо за просмотр всем.